Є інформація про у... Марії Алексеєв. Перед собранням було правління. Ми слухали правленцев і по другому питанню слухали Жеребцова, який запропонував на затвердження правління наступної заходи забезпечення своєчасної оплати за спожиту електроенергію. Перше. Винос електролічильників на фасад гаража до 01.09.2017 року. Друге. У разі відсутності електролічильника на фасаді гаража до 01.09.2017 року проводити примусове відключення гаража від електропостачання. Третє. Повторне підключення електроенергії проводити після оплати 500 гривень на рахунок ОГЕКГЕ «Пікап». Четверте, оплату за спожиту електроенергію проводити до 20 го числа наступного за звітним місяцем. П'яте. Усім боржникам за спожиту електроенергію провести оплату до 01.08.2017 року. У разі несплати заборгованості за спожиту електроенергію до 01.08.2017 року відключити гараж від електропостачання. По третьому питанню слухали Федорчук. Для забезпечення своєчасності оплати членських внесків я пропоную відключити боржників по оплаті членських внесків від електропостачання у разі затримки оплати терміном більше двох місяців. У вас все на... А кто у тебя отвечает, что я счетчик минус дверь?

Мы договорились в разном. Каждый имеет право встать и выступить. Тут дискуссия не открывается, решения не принимаются. Вот Мария Алексеевна встала с информацией. Следующий, кто захочет, вот поднимите руку и выскажите. Я говорю, полемики тут никакой нет. Мария Алексеевна, прокомментируйте, пожалуйста, как будет устанавливаться. Будет возможность у членов кооператива и кто бы не вот песни, Значит, Ваня, значит, вы... Я и мне Ну, вы, вы только вопросами говорите. Вы можете себя вести нормально. Я соседу Ну а слушай, слушайте внимание. Хорошо, все в такие вопросы... В Радугі, коли я працювала помощником председателя, На розгорожених дачах ставили щечки. Розгорожених. Ніхто не загородив. І до сих пор щечки стоять. Не треба таки ставити попрошу у тебе знімлю щечки. Якщо ми в квартиру розбили, то що зробити? Ну, Ваня, вже кілька людей винесли щечки і ні в кого не зняли щечки. І ніхто не розбив нікого. Проинформируйте. Будет централизованная какая-то инструкция? Можно. Если... Вот. вот, один и два я разобьют. Все у нас люди разные. С соседом поругаешься, дашь ему 100 грамм из стакана, и там его вот и разбей. Нет, у один два. Ну, голодачек не бьют, у меня на счет числит полгода, все нормально не а. Так что, а так мы никогда порядок не ведем с этими нас в членские уходят на эту энергию, непонятно, куда надевается. Не, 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 Давайте так призываем электрика, проверяем каждую смысл и что вынесли? все, все проверяется, все. Да, все, да, да, все. Ваня, вы сказали, что вам электрик не надо. Я же видел без электрики. Так, дорогие друзья. Наше собрание превратилось в базар. Поэтому или давайте расходиться по домам, или организовано что-то предлагать. Вот. Конечно, Мария Алексеевна. Попа, па, па, па. Присядьте ради Бога, ну що ви? Присядьте, присядьте. Оце вопрос і рішається, щоб було не було ні левих, ні правих, щоб всі винесли щечки на вулицю. І тоді буде все видно. И за який що? И... За, за... кожний свізі свин... вон виносить, каждий свій. У вас сусінформацію. Все. Пожалуйста. Вы хотели выступить, пожалуйста. Три минуты. Же, вы мне нравится. Проходите, проверяйте. а вы проверяете. На что Буквально полгода назад. Не, у вас все. документы. Все? А так что, если вы не там это все. Понятно. А еще есть выступать? Это Пожалуйста, А есть? Те гаражи, которые работают там день и ночь. Yes. Есть или нет, почему yes. сидите и молчите? Никто не скажет мужиков right. легкой палки. И по два, и по пять гаражей. У меня четыре недостроя рядом. И я писала заявление, и на Исполком, и этому нашему председателю никого не волнует, как об стенку. Потом за мусор я платила, и возле меня мусор сбрасывали. Кто? Те же, что сидят здесь? И туалет сделали, и мусор, и эту... Это вино там давили, что никто не бачил, за что я платила? Этот тут муз есть возле гаража. В <говорит> да. конце концов. Так, так что смету патриархи. пересмотрите И по каждой статье. С этим я не И у нас работает ничего не да, да, Нет. Не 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 я вам. Можно ну, я скажу. Разводите, спасибо, дружи. Это не смета. Это состоялось перед. Общим собранием заседание проект правления. Сметы. Проект сметы. Это не смета еще не раз проект. повторяю. Это состоялось заседание правления, на которое рассматривались эти вопросы. Если вы подскажете, если, если вы подскажете, реально кто-то за это возьмется за так решение кардинально вопроса поднять вопрос о своевременности оплаты членских взносов и электроэнергию, пожалуйста, предлагайте реальные. Поговорить мы можем все. 30 процентов только платят постоянно, понимаете? Что-то надо делать, другого нет. В предложении вы ничего не предлагаете. Все кричат: мало, много и так далее. Смотрите, смотрите, говорите. Давайте будем что-то делать. Давайте. Вот в том кооперативе... Стоп. городе не заплатили? Вы... А висят уже объявления давно. А мы договорились по одному говорить. Висит объявление уже давно. Кто не заплатил? 70 Уже давно висит. Это что, для вас новость какая Потому... Давайте будем что-то делать. Потому... Говорить мы можем все. Почему? Да, отключим. Одному, другому, третьему, пятому, десятому. Тот будет говорить соседу. Отключили. Будет платить. Сто процентов будет. А так вообще не Опять поговорили. Опять махнули рукой, как все. Давайте начнем что-то делать. Просто что-то делать. Пусть это, это будет, не возможно, разобрать. неправильно. Возможно, не так, как ему-то нравится. Но что-то же надо делать. Это правильно, правильно. Что-то же надо делать. Каким речом заставить? И взять гараж нельзя, потому что скажут, что там у него 10 тысяч долларов. Подаст на суд, значит, в судебном порядке надо. А не проще ли заварить? Один покричит, другой покричит, третий соседи ему скажут: что ты там Ваня Коля Шейта кричит? Вами вами. А да. что? Да. Давайте это так. Не это не ваша собственность, не приватизированный гараж, Это не ваша собственность. За приватизировали я ничего не говорю. Вот видите как? Не, дальше не имеете права. А, имеете право? Там написано в уставе. Ну, Кто не, сыпро, не, не... В уставе написано четко, за которое все голосовали. Четко. В уставе написано четко. За неуплату членских взносов ставить вопрос... Разумны взносы, а не... И, ну разумных членских взносах они... Ищи. вы дайте мне сказать, разумные они, неразумные, выдвинули предложение, посчитать. Правильно? Правильно? Буду так. Павел Андреевна остается, вот члены правления, посчитают, попробуют подойти к этому реально. Если так будет, как, как вы говорите, разумно, неразумно, вы попробуйте. Вы возьмите, просто попробуйте что-то сделать. Говорит всегда, мне легче говорить тысячу раз. А вот и придется с каждым ругаться. Я видел, как она ругалась за то, что выбрасывал мусор мешками, 6 мешков. Она стояла два часа с одним, стоял два часа с одним человеком, заставляла его, чтобы убирал мешки со строительным мусор. Два часа, если боль, даже не больше. Это вот это знаю. Вот тот только... это. Я Я Я 4 ,000. 4 ,000. Давайте начнем просто что-то делать. Поддержите ее что то делать конечно поддерживать у меня предложение спасибо Владимир Петрович давно руку держит, Сереж, пожалуйста да я говорю а что а будем не делать или в Ну, гаражах этот не вопрос не озвучили и же вот у меня еще... рядышком гараж там уже сто лет никого не было и никогда Сережа, не было вот Юрий Иванович у меня предложение навести я же внес предложение вот есть ямы вот там говорят почему у меня там 600 гараж такой там 20 и сколько мест вообще пропустили было там что, скажем 571 потом раз 20 насчитали, получилось там что-то то такое-то. 20 вообще пропустили. Есть куча мест. Люди их взяли, не платят. Если мы заставим, заберем эти гаражи у них, эти ямы заберем, кому-то продадим их. Для того, чтобы люди пользовались, чтобы строили О. гаражи, у нас уменьшается стоимость. Потому что людей больше появляется, больше платят. Надо их что? Позвонить, надо сказать, прийти, опять это все заявление, что то отказываешься от ямы, или платить. Нет, значит, правление, забрать, нет, значит, мэрию куда подать. Ну, что-то делать надо, иначе так никогда ничего не будет Через суд, но прийти Нет, ну суд такой, подождите, суд, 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 это деньги. Опять же, это наши с вами деньги. Надо до все. Через суд, все. Вы это, вы вы это рассказывали вы, в ходе доклада. Так, Дорогие, Дорогие друзья, вы, друзья вы, если нету выступающих, я предлагаю наше собрание закрыть, поблагодарить. А что это самое? Все, вы опоздали. Я ж спрашивал, кто еще хочет выступить. Я выйду у вас позднее заранее, извините. Ну, я благодарю за участие в собрании. Если есть замечания по ходу ведения собрания, высказывайте. Правлению председателю от вашего имени желаю успешной работы. Банкет надо,